За эти хата то есть вам Я понимаю. И закон, который... Если я И пресса в том числе. Без разрешения нельзя. Что мне судья об этом скажет? До засідання оголошується відкритим, буде розглядатися кримінальне провадження за операційним складенням заявника Мартовського Віктора Віційовича на ухвалу слідчого судді жодного суду міста Маріуполя 16 листопада 2016 року. якою буду скаргу Мартовського. На постанову слідчого про закриття кримінального провадження було повернено заявник. Будь ласка, секретар, доповірка, хто з'явився до судового засідання, визначення. До з того сім'ї з'явилося кладсуд, секретар, прокурор і самий заявив фактор. Досіння. Дане провадження буде розглядатися, коли є слідів судової палати кримінальних справах та справах про адміністративні правопорушення поліційного суду військової області складі головуючого суддя Германів, секретаря за участі прокурори САБ і заявника Марковського. Чи мають сторону відводи на підстави визначення причини про Немає. Немає. Які заяви? лопотания до початку судового розвитку mm. mm. є? Немає. І додається суть судового рішення та апеляційна скарга. Mm. Ухвала розслідчого судді Жовтневого районного суду міста від 16 року 2016 року. Скаргу Марково скоріше на постанову 3-го слідчого відбула слідчого управління області. Від 2710 до 2016 року про закриття кримінального провадження було повернуто заявлення для подачі до належного суду на підставі пункту 2 числення 34 Кримінального суду України, приймаючи таке рішення. суд виходив з того, що Марковський розкажує процесуальне рішення органу досудового розслідування, а саме Третьего свеча відділу свеча управління прокуратури Донецкой области. який знаходиться у місті Славянську, тобто у сфері юрисдикції Славянського Слав суду Субтитровської області, а тому скарга Мартовського, Мартовського повинна там буде розглядатися. На дане судове рішення Мартовський подав апеляційну скаргу, Який просить ухвалу слідчого свідчить, скасувати, ухвалити нове судове рішення, слідчого він зобов'язати інчувати особи, розглянути розгляну. його справу по суті. посылается на те, что выставки свечей судей в судовом решении, и они подтверждают проведения и на терминального закона, так как фактически свечи управления прокуратуры находятся в самом жертвовом.

Затой. Слухаем Ну Как вы уже сказали, ваша честь решением следственного судьи жертвы районного суда города была не отказана в рассмотрении жалобы. В качестве обоснования своего решения судья Шативова сослалась на три нормы уголовно-процессуального кодекса. Пункт 18, части 1, статьи 3, часть 6, статьи 9, и часть 2, статьи 132. И вот как она цитирует, как она э, мотивировала. Она сказала, что, выходя из смысла положения указанных статей, скарга жалобу в порядке статьи 303, подаются до местного суда в межах федеральной юрисдикции, кого находится органы судового расследования криминального промышленного. Значит, я специально зачитаю эту вторую статью. Что там написано? В этой статье написано ходатайство о применении мер обеспечения уголовного производства на основании постановления следственного суда подается в местный суд. В пределах территории юрисдикции которого находятся органы судебного расследования. То есть не жалоба потерпевшего, а ходатайство прокурора, следователя. То есть вот такая вот комбинация, как вы знаете, вот это вот у наперсочников. То есть вот это все, говоря бытовым юридическим языком, вот это все юридическая. Ну, коротко, вам двух слова, что на самом деле произошло. Кроме этого, я хотел бы, то есть, а на самом деле, норма это является часть первой статьи 32, которая четко сказано, что уголовное производство проводится в межах территориальной совершенного преступления. Преступление совершил следователь Шпарта, который находится во втором следственном управлении по адресу улицы Университетская 6, в городском районе города Мариуполя, 150 50 метров штрафного суда. И должен рассматривать эту жалобу, которая проходит в рамках уголовного этого производства, поскольку досудебное расследование это и фаза этого уголовного рыбы. Именно в штрафном суде. А это все является манипуляцией с юридическими нормами, в интересах подсудимого или обвиняемого в материальном аспекте шпарта процессуальное ему очень трудно, чтобы свои же следователи вынесли ему подозрение. А в материальном аспекте ему уже выдвинут обвинение, которое занесено в ЕРДР. Вот так и дело выглядит юридически. Для того, чтобы как бы облегчить вам решение это, я бы хотел вам процитировать решение Высшего специализированного суда. номер 11 от 17, 10, 14 года. О некоторых вопросах выполнения разумных сроков рассмотрения гражданских уголовных дел. Значит, э согласно статье 28, все процессуальные действия должны выполняться в разумные сроки, предусмотрены эти кодексом. То есть судья дела нужно была рассмотреть проведенный срок ну и жалобу. Вместо этого она выносит постановление. Как она выносит, я уже вам рассказал а теперь он зачитывает постановление Глебова, оценивающий, то, новое, то есть языком того документа, оценивающий способ изъяснения судом своих полномочий след в и характер и эффективность действий, спрямованных на прискорение криминального проваджения. Поэтому реально оценивая способ осуществления средства судей шатилов своих полномочий при рассмотрении данной жалобы, следует учесть, что характер и эффективность ее действий, которые должны быть направлены на ускорение уголовного производства, фактически умышленно вы направлены совершенно в другую сторону, в сторону дальнейшего затягивания уголовного производства и дальнейшего нарушения прав потерпевшего. Кроме этого, хотел бы еще обратить ваше внимание на один момент. В соответствии с законом про розобега... коррупции, нормативно-правовые акты, решения, выданий и принятые с порушением вымок всего закона, предлагаются к основанию органов органом, або посадовой особы особой, на принятие через скосование ликовидных актов решений, або может быть вызваны незаконными в судовом порядке за, за, за заявой заинтересованной физической особой. Объединенными громадянами личной особы, как и органы державной влады, законом социального агентства, органы местного соблюдования. Орган посадовой особа насылает до Национального агентства протягом трех рабочих дней копию принятого решения о присутствовании для выполнения решений судов суду при выяснении незаконными актов об решении. Поэтому я хотел бы, чтобы решение ваше о действии Филиппи Шапирова по явным законным действиям были направлены в национальное место заберегание коррупции. Потому что я понимаю, что на фоне той коррупции, которая у нас существует в стране и в судебной системе тоже, вот это вот незаконное действие шатиева, это будет мелкой шалостью. Но тем не менее, есть принцип по украинской жизни, изворот по И какую-то воспитательную роль сыграет, даже если оно не будет принято в работу этим агентством. Ну, вот это все, что я хотел сказать. Седатель, Думка Прокурора. Шановный суд, на следующем доводе на заявника я взводен, а мы, у меня есть юриста прокурора, есть я там своя Донка, я хочу ее Так, действительно, было криминальное проведение, как следующий шкурт, действительно, условия следования за фактом, Вчинення злочинного суддяного суду та кому, кому Гайба та секретарем судового засідання Гупакової. Потім було кримінальне провадження, якщо заявило стосовно слідчого спорту, який не виконав рішення суду. Але для повного та судічного і неопередженого прийняття рішення по вказаному кримінальному провадженню. Суд не забороняє звернутися за в Слов'янський міський суд за місцем розслідування кримінального провадження. Тому що я вважаю, якщо судді будуть приймати рішення по цим кринальним провадженням, закони незаконне закриття, буде така думка, що так як вони колеги та, по їхнім колегам буде прийматися рішення, скажімо так, не Дуже професійно буде це здійснюватися. І для того, щоб <плес> розданую, не було було таких питань та сумнів у заявників та у інших учасників процесу, вважаю, що треба заявнику звертатися до порядську своєї суду. Але дійсно з доводами заявника, що треба розглядати журнал суду. Що, ви вважаєте, яке рішення було? Я, дарав... я вважаю, що дійсно треба скасувати рішення з судді ну, Шакімови, також повне для розгляду. Але моя думка, що при несуття повного сердичного проситного треба звертатися на Солянському службу. Скажіть, будь ласка, все ж відповідає.

Головне судово рішення, ухвала именно Украины заективно сейчас 21 листопада 2016 року, коли я судию судовую палату криминального справа по административного права повышенная оперативная служба области складываю человек, судействовался в секретаре Мира, прокурорся в зарядникам автобусным. Разве мышцы в крем судебности задумаемся, а политику зарядника марковского на около не судьи.

Противомістав на Мортовську без задоволення. Ухвалю свідчого суді в нього суді на самому 16 листопада 2016 року. Якого старого морковська на основному старших слідчує свідчило від свідчила правнення до закриття кримінального провадження українського заявку залишити без. Есть, его... Это непонятно, основание или силы. Ну, основание в, свою... ну, в полном тексте получите, посмотрим. А вообще это практика высшего суда, это есть письма специально, я что надо считать там, где есть. Так, а если это обособленное подряд, ну, отдел управления. Mm -hmm. То есть, то есть, то, есть то, вы... тогда нужно туда больше. То есть вы откровенно нарушаете. Кстати, не написал... Мы не нарушаем, мы практика формируется высшим судом. И суд наставил, что ему должно быть. А мы более низшая лампа, мы придерживаться. То есть, то есть вы, лицо не профессионал, независимое, от вы своего мнения не имеете. Даже если, если этот суд имеет свое мнение, на решение судебного качества. Андрей, я спрошу. можно еще а раз разобраться, раз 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 раз. раз. какое это решение, какого числа ну, как сказать? Вы, Я сейчас все решение? Вы когда возьмете полный текст решения, там будут обоснования и ссылки на эти ложты. И... Это кто? Это странный... Интересно, очень интересно.